Могут ли выселить за шум по ночам? Недавно в Барнауле было рассмотрено дело, где районная администрация обратилась с иском в защиту жильцов. Их сосед систематически нарушал тишину и покой. Свидетели в судебном заседании подтвердили, что он в ночное время шумит, гремит чем-то, слушает громко музыку, а из его квартиры слышны звуки драк и нецензурная брань. Администрация неоднократно выносила ему предупреждения, а сами соседи жаловались не только в органы местного самоуправления и прокуратуру, но и в администрацию президента. Ситуация не менялась, обратились в суд. И суд принял решение выселить мужчину из своего жилья. И теперь ему придется продать свою квартиру и искать другое место жительства.